Всем привет! Выкладываю это видео. В общем так, проблема информации не очень много. И в принципе не сильно бошку не забивал по Daihatsu Big Go, Toyota Rush. Вот, моторы 3SZ, полторушки. К чему? Потому что неоднократно уже было по этим моторам болячка, стук с моторов. Буквально пробеги малые у людей, и у многих соответствует. Машина там берется в Японии, бралась там с аукциона, там пробеги. Вот на этом, по крайней мере, моторе, на этой машине, я вот сразу сейчас послушаю, звук идет. Человек обращался к супермастерам, вот этот стук. Говорит, надо менять цепь. К запуску нареканий нет, к расходу по бензину нет, мотор масло не жрет, но вот их не стук. Кстати, болячка. Я говорю еще раз, или эти моторы ходят, или не ходят, но у всех вот этот стук идет. Я как бы сам до этого не вскрывал машины такие, не смотрел моторы, по крайней мере, но разговаривая с людьми, говорили, что болячка, этот стук идет, люди что только не делают, там цепи, не цепи, зазоры клапанов, ничего не помогает. Стук идет из поршневой. Вот эта машина приехала на замену мотора. Есть мотор, дай бог, что все соответствует, там пробега реально меньше 30 тысяч. Вот, цена за мотор нехилая вышла в конечном итоге с доставкой. Вот сейчас будем менять человеку. Вот, а этот мотор родной будем вскрывать, я буду вскрывать, видео отдельно делать. Я хочу залезть именно в поршневую группу, посмотреть, что говорят, вроде как это поршня от времени разбалтываются, и в связи с увеличенным ходом поршня, болячка этих моторов, что где-то что-то как поршень, юбка, не юбка, бьет по блоку, по гильзам. Сейчас покажу пробег на спидометре. И вроде как соответствует. 88 тысяч, ну 89, фиг с ним. Там холостые, не холостые прогревы. Вот. И болячка на многих, на этих моторах, что вот этот стук с поршневой идет. Потому что без вариантов уже сколько было. Мотор менял. За 2 с лишним года, за 2,5 поменял. Вот сейчас будет меняться на такой машине 6-й мотор по счету. У кого, кстати, проворачивает вкладыши, один закипятили. Один, не знаю, забирали, был на реализации, ничего не говорили, все, на 2, на 3, на 4 цилиндрах, на шатунных проворачивают вкладыши, из-за некачественного масла, я там не знаю или что, один просто перегрели, ну там все поведено было, нормально прожарили его, там головку повело к чертовой матери, там и с блоком проблема, вот. А так вообще как бы тоже вот, то, что наслышан и знаю, что вот этот стук именно с поршневой. Ну, в принципе, будем менять, вот этот дефектовать, потом буду разбирать, буду видео снимать. Ну, посмотрим. Буду выкладывать отчеты, посмотрим. Потому что нормальной информации по этим моторам, по ремонту, по этим стукам я конкретно не нашел. Может, не там искал, но смысл вот в этом. Так что вот так вот.